А перед началом ролика хотел попросить тебя поставить лайк и подписаться на канал. Почти 90% зрителей смотрят видео без подписки, и это грустно. Не надо так. Приплыли. Здрасте. Так, пойдет? А чё они тебя проколотые-то? Брат младший. Ну ладно, на самом деле вот. Я просто эти держу, чтоб если вдруг дома забыл. Прокатило бы или нет, скажите? Чё прокатило? Ну, те права. Я думаю, что нет. Нет? Прям так серьезно все? Ну конечно, они тебя проколоты. Давай. Все? Да, Дим. Ну я ж тебе сказал. А что, вы не один? Привет, все. Нормально все? Да, Посмотрим. да. А? Да, блядь. Ну, по работе. А так, сейчас вернусь. Че, не бухал? Не. Да не бухал, не бухал. Че, хорошего дня. Спасибо. Добрый вечер. Здравствуйте, здравствуйте. Че? Здравствуйте, здравствуйте, говорю. Документ за сегодня у кого-нибудь проверен, нет ни одного мотоцикла. С праздничком? А уже все кончилось. Да? Уже 12. Новеньких надо проверять. Что нас уже проверять? А что мы? Ты не новеньких никаких не было. Да ладно, я вон сегодня первый раз до сезона выехал. Не знаю никого. Страховка есть? Конечно. Я курю, пока Константин. Запрещенно?
Давайте. Покурим, кстати? Да хорош, я не курю, блин. Не буду, блин. А? Я говорю, кучковать буду, покурим, кстати? Да поехали, я пить хочу же, кофе попьем. Surprise, mother. Есть? Здрасте. Как всегда, остановился тот, у кого документ есть. И номера, да? Так, страховка есть? Да? Не, у меня все есть. Да? Так, вы, наверное, один списались, да? Чуть Нет, там увеличь, пожалуйста. жена еще. Так, и водительская оканчивается на 881, да? Сверху. Куда? Сюда, куда, да, вот? Ну, пройдите, пожалуйста. До 3, до 4. Что там стоит? Или там еще убрано наоборот? Там? Ну. Нет. Оп, чуть не упал. Контент. Короче, вот здесь вот сейчас остановимся, Ага. прибором посмотрим, громкий, не громкий. Ладно. Роман? Роман. Заводить? Меня что, нет? Нет. Ну, да. Нет. Пятьдесят сантиметров оглушителя. До скольки? Да, чуть-чуть. Еще раз. Еще один раз. Сто 14,2. 114,2. Вот. Ну а что мне с этим делать? Нет. 114 децибел.
что делаешь-то? Че ты орешь? Я дядь по базарю на? Ты че себя как дебил ведешь-то? Че ты? Смотри себя на ютубе, олень. Еще и синий. Мужики, приветствую. Конечно, так не делается, но там мопедист синий в жопу на красный с телефоном вот так вот. Я этим вашим, ну, показал они это, я так понимаю, не поняли. По республике. Я хер его знает, как он едет. Куда он поехал? Ну, он за мной ехал вот сюда вот куда-то. Что за машина? Да на мопеде, на маленьком. Он туда ехал, да? Ну, в эту сторону. Он либо сам расхерачится, либо кого-нибудь снесет. Потому что, ну, я не знаю. Вот. Прошел, не прошел? А я дальше уехал, я уже не смотрел.